Здравствуйте, господа, меня зовут Дмитрий, и опять сзади меня печь компании Torma Milano 2. Но сегодня мы не будем говорить о печи с точки зрения незнакомого нам продукта, мы все уже знаем, мы не будем говорить о спецификациях, о особенностях, а будем мы сегодня смотреть на нее с точки зрения эксплуатации. Мы посмотрим, как горит огонь, как работает варочная поверхность, потому что компания Домотехника нам любезно предложила и предоставила помещение, в котором мы сможем проэксплуатировать данную печь. Ну что ж, приступим. Сейчас я зажгу печку, растоплю и будем готовить. Что ж, приступим к розжигу печи. Так, стоит напомнить, что дрова укладываются в вертикальном положении и рекомендуемый размер дров 40-45 сантиметров. Так, попробуем сегодня приготовить что-нибудь. Следом за большими дровишками я укладываю, как вы видите, небольшие щепочки, чтобы процесс розжига был еще более быстрым. Немного бумаги, чтобы ускорить процесс. А сам момент розжига мы осуществляем через нижнюю камеру, которая специально тут имеет дополнительный такой отсек. Вот. Приступим. Друзья, в прошлом видеоролике мы достаточно подробно с вами поговорили о конвекционной функции печи Milano 2. Сейчас я постараюсь это продемонстрировать при помощи вот этой обычной салфетки. Как мы видим, салфетка шевелится достаточно активно. Это происходит по какому принципу? Так, мне уже горячо рукам. Сейчас я объясню. Как мы все знаем по законам физики, холодный воздух у нас находится ниже к земле. Значит, при помощи вот этих отверстий в печи он засасывается, и по истечению того, как он нагревается, он начинает подниматься вверх и уже горячим выходит из этих отверстий. Таким образом, упираясь в потолок, он вытесняет холодный воздух и происходит в некотором смысле круговорот воздушной массы в помещении. Таким образом, помещение много быстрее нагревается. А сегодняшним блюдом нашим будет яичница с беконом, который я постараюсь приготовить. Заодно мы посмотрим, настолько ли сильно нагревается варочная поверхность и как она удобна в эксплуатации при приготовлении блюда. Вот уже наша сковорода готова, чтобы на нее можно было класть наш бекончик. Сейчас мы это начнем делать. A teenage wedding and the old folks wished him well. You could see that Pierre did truly love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks, it goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room robot sale. Господа, сейчас я при помощи обычного ножа разобью яйца и приступлю к готовке нашего блюда, вернее, к завершению готовки нашего блюда. Знаете, я вот сейчас стою тут, и мне кажется, что я немножко смахиваю на Юлию Высоцкую с ее шоу знаменитым. Господа, я только что вспомнил, что я забыл посолить нашу яичницу, я это сделаю. Ну все, практически наша яичница готова. И я бы хотел заострить ваше внимание на нескольких элементах. Во-первых, конечно, инструмент должен быть другой, а не пластиковая вилочка, которая очень в скором времени у вас превратится в пластиковую грабельку такую одну. Господа, наша яичница уже готова. Вот как должна выглядеть яичница, приготовленная, так сказать, в естественных условиях, вот так вот симпатично.
Что ж, я желаю нам всем приятного аппетита и надеюсь, что мысленно вы находитесь с нами, дорогие зрители. И, конечно же, я хочу акцентировать внимание еще на вот этом, скажем так, элементе. Это вот защищающая крышечка. В данном случае она, конечно же, еще играет роль некой защищающей стенки, не позволяющей маслу, например, из сковородки попадать на дымоход. Что, конечно же, его защищает и не дает, скажем так, внешним воздействием на него неблагоприятно влиять. Спасибо, что вы были с нами. Мы обязательно в скором времени выложим еще видеоролик, да, уже на другую печь. Также подробно о ней поговорим, так что ждите, мы скоро будем вновь с вами. И снова здравствуйте, господа, меня зовут Дмитрий. Я надеюсь, вы рады меня видеть вновь. А вот я вот не рада. Не вижу зеркало. Господа, вот наша, скажем так, одна из самых важных задач любого повара — не допустить сгорания продукта. Так, ну что, бекон готов. Сейчас мы приступим к разбиению яиц и, собственно,